Сегодня я вам скажу, что делать, если у вас в педалях, например, когда вот вы едете, сейчас, вот где-то вот на вот таком месте начинает стук какой-то. Он исходит вот отсюда, вот из этой хрени, подшипник. Это все из-за него происходит. А все потому, что мы либо не смазывали, либо сильную нагрузку на педали делали. Дальше, что нам нужно сделать еще? Некоторые просто так разбирают и все. Ну, я вам не советовал бы разбирать, потому что потом хоть соберете. Что вам первое надо, это гаечный ключ. Чтобы это может быть из-за другого. Либо у вас просто не закрученные педали. У меня такое же было, я потом закрутил педаль, у меня больше такого звука не было. Либо это у вас еще что-то там, либо у вас там подшипник лопнул, либо еще что-то. Либо не смазывайте. Смотрите, вам нужна головка на 15, ой, на 14. У меня на 14. Вставляем ее сюда. И потом крутим в часовой, по часовой стрелке. Смотрите, вот у меня она вот прям шаталась, вот сильно прямо шаталась. А вот сейчас вообще не. Вот сейчас вот так делаю, не шатается. Дальше это откручивайте. Если у вас вот это снимается, педаль, значит вам нужно менять подшипник. Дальше, если нет, то закручивайте. Да, прям не знаю до какого состояния, чтобы вообще невозможно вообще открутить. Тогда у вас не будет резко. И все. И бывает еще из-за того, что вы бываете, гоняете велик, и он на педали падает, и тем сама раскручивается поэтому. И не советую бросать его велик так просто. Аккуратнее ездить, чтобы такого не было. И все. Ну, я вам объясню, что делать. И все. Это нам, кстати, каждой страны делать. Ну, все, спасибо за просмотр, всем пока.